Однажды на Луне родился необычный малыш. Я родился. И случилось так, что он попал на Землю, где нашел много новых друзей. Привет. А вот что произошло дальше, мы с вами сейчас и узнаем. Ты что, струсил? А ну давай, катись. Ролики. Почему каждый раз, когда мы приходим кататься, на горке всегда столько народу? Ты не ушибся? Уже 10-й раз падаю! Так может, тебе не стоит сразу с горки кататься? Попробовал бы сперва по ровной дорожке ездить. По прямой любой может. А я как вупсень хочу научиться. Значит, вместо того, чтобы тренироваться, с малышней болтаешь. Я упал! Что? Опять? И зачем я только взялся тебя учить? Может, тебе вообще не стоит этим заниматься? Понятное дело, я. У меня талант. А ты шел бы лучше, траву жевал. Траву? Нет, я точно смогу. Вот увидишь. Давай еще раз попробуем, вупсень. Ну, пожалуйста. Ладно, так уж и быть. Пойдем. Вупсень. Запомни, когда съезжаешь с горки, ноги надо держать вот так. Смотри, показываю в последний раз. Ай, ай, ай! Ай, ай, ай! Все, с меня хватит. Обучение закончилось. Я кататься сюда пришел, а не с тобой нянчиться. Вупсень, покажи нам, пожалуйста, двойное сальто. Пожалуйста. Вупсень, пожалуйста, я хочу еще раз попробовать. Нет уж, дудки, хватит с меня позора. Не хочу, чтобы весь лес знал, какой у меня неуклюжий брат. Ну и что? Я все равно за тобой поеду. Вупсень, здесь способности нужны, понимаешь? А у тебя их нет, и кататься ты никогда не научишься. На старт, внимание, марш! А ну давай сюда свои ролики. Так-то лучше. Мои ролики. Вот твои ролики. Оставь себе. Они мне больше не нужны. Как это? А вдруг ты еще захочешь покататься? У меня нет таланта. Пупсень, конечно, у тебя есть талант. Только надо помочь ему раскрыться. Пупсень уже пытался. Ничего не вышло. Мне кажется, Вупсень неправильно пытался. Ты можешь сделать вот так? Так, конечно. Так любой сможет. Покажи. Пожалуйста. Вупсень, какой ты молодец. А так можешь? Ну вот. А говоришь, нет таланта. Но это же легкие задания. Теперь потруднее. Ну вот, опять упал. Ничего страшного. Попробуй еще раз. Вот увидишь, у тебя обязательно получится. Конечно! Пупсень, ты очень талантливый! Пупсень, еще сальто! Пупсень, ты такой талантливый! Еппа! Пупсень, как ты научился так кататься? Тебе правда нравится? Это Лунтик меня научил! Странно, почему же я не смог тебя научить? Вот так Лунтик с Кузей помогли Пупсеню поверить в себя.